В эфире игра «Ума палата». Сегодня побороться за приз в 100 тысяч рублей собралась пара горожан, известных в Якутске певцов. И поскольку игроки являются жителями столицы республики, наверняка они знают ответ на следующий вопрос. На этой улице Якутска до революции располагалось полицейское управление. Совсем рядом – пожарное депо. Согласно некоторым сведениям, именно там впервые появился первый пожарный автомобиль. Его хозяин в поездке в Москву за документами на эту машину скончался. Местные пожарные не знали, каким образом распоряжаться с этой техникой, и потому машина так ни разу и не выехала из гаража. О какой улице идет речь? Где располагалось пожарное депо? Но прежде чем получить ответ на вопрос, давайте познакомимся с нашими игроками. Игроки, представьтесь. Святослав Эверстов, певец. Я Юлия Ефимова, работаю в ансамбле Туймада, певицей. Юлия, как вы настроены на сегодняшнюю игру? Я очень волнуюсь, но настроена оптимистически. Какой предмет в школе вам давался лучше всего? Мне лучше всего давались гуманитарные предметы, якутский и русский язык. Проверим. Святослав, вопрос об истории города я хочу адресовать вам. Какая это была улица? Как она называлась тогда и как она называется сегодня? Ну, я не знаю, только одну улицу, большая улица, да? Есть, была такая улица. Большой улицей назывался проспект Ленина, а речь шла об улице Ярославского, которая прежде называлась Полицейской. Давно закончили школу? 23 года назад, Какие-то знания остались? не знаю. Проверим. Итак, сегодня игра покажет, сможете ли вы побороться за 100 тысяч рублей, верно ответив на 20 вопросов в 3 раундах нашей игры. А пока что рядом с вами находится черный ящик, в нем 2 шара красного и синего цветов. Вам необходимо вытянуть шар красного цвета для того, чтобы получить право отвечать первым на вопросы первого раунда. Игроки, приступайте. Святослав, вы получили преимущество, вы будете отвечать первым. Итак, мы начинаем. В игре 3 раунда. В первых 2 вы будете соревноваться за возможность выхода в финал. В 3-й раунд выйдет игрок, давший наибольшее количество правильных ответов по результатам 2-го раунда. Проигравший покинет нашу игру. Святослав, вы будете отвечать первым на вопросы 1-го раунда, который длится 2 минуты. Игроки отвечают на вопросы по очереди. Итак, 1-й раунд. Святослав, какая геометрическая фигура получится, если вращать круг вокруг своего диаметра? Эллипс, Шар. Юлия, в какой стране находится самый большой в мире действующий вулкан? Пас. На Гавайях. Святослав, в какую группу периодической системы Менделеева входит водород? первую. Верно. Юлия, сколько кубических сантиметров в кубическом метре? Миллион. Верно. Святослав, какого разряда местоимений не существует в русском языке? Возвратные, притяжательные, личные и поступательные. Все, которые вы озвучили. Поступательные. Юлия, какая планета является самой крупной в Солнечной системе? Юпитер. Верно. Святослав, как называется устройство, способное накапливать электрические заряды? Супа. Конденсатор. Юлия, сколько реформ правописания претерпел русский язык? Реформ. 3. Верно. Святослав, какой орган человека начинает функционировать только после его рождения? Мозг. Легкие. Юлия, какую религию исповедовали в Древнем Китае? Буддизм. Верно. Святослав, во что играл герой романа Достоевского «Игрок»? Пас. В рулетку. Юлия, какой отряд млекопитающих является самым многочисленным? Многочисленные. Так, многочисленные. Семейство грызунов. Верно. Святослав, кто является первым изобретателем источника постоянного тока? Ом. Александра Вольта. Юлия. Вольт. Язык каких народов оказал сильное влияние на развитие английского языка? Евреи, славяне, кельты, викинги. Кельты. Викинги. Святослав, укажите слово с непроверяемой гласной в корне. Блистать, горизонт, положить, расти. Положить. Горизонт. Юлия, в каком океане расположена глубочайшая впадина Земли? Тихий.
Верно. Святослав, самый легкий газ – это водород, кислород, азот, углерод. Водород. Водород. Это правильный ответ, время вышло. Все, первый раунд завершен. Общая статистика первого раунда выглядит следующим образом. Всего я задал вам 17 вопросов. При этом Юлия дала 6 правильных ответов, а Святослав только 2. Святослав, почему такие печальные результаты? Ну, не знаю. Забешкался. Или вы все-таки не добрались до чертогов своей памяти школьных лет? Наверное, так. Наверное, так. Мгм. Вы не готовились специально к игре? Нет. Я Считаете ли вы себя эрудированным, быть может, умным человеком? не сказал бы. Не сказали бы. Понятно. Юлия, вы довольны своим результатом? Да, я довольна своим результатом. Я тоже. 6 – это весьма неплохо. Молодец. И вы получили преимущество. Юлия, вы будете отвечать первой на вопросы второго раунда, который длится 2 минуты. Переход хода, обращаю ваше внимание, в следующем раунде осуществляется после первой ошибки игрока. Это означает, что игрок, дающий только правильные ответы, не даст сопернику ни единого шанса ответить хотя бы на один вопрос. Юлия, какой из перечисленных городов не является столицей? Абу-Даби, Йоханнесбург, Бейрут, Могадишу. Пусть будет Йоханнесбург. Ответ верный. Юлия, как называется единица измерения работы? Работы. Пас. Джоуль. Святослав. СО. Что это в химии? Хлор. Угарный газ. Юлия, что такое зигота? Это что-то связанное с яйцеклеткой. Это оплодотворенная яйцеклетка. Будем считать правильно. Юлия, как называется шестигранник, у которой все грани параллелограммы? Параллелепипед. Параллелепипед, верно. Юлия, в каком из этих предложений нужно поставить одну запятую? Вот и наступило утро 1 сентября, когда все дети пойдут в школу. Марине, как лучшему работнику, подарили букет цветов. Однажды мы всем классом ходили на экскурсию в парк. Какое предложение? В первом. Верно. Юлия, что из перечисленного не относится к основным признакам государства? Демократия, население, право. Основное право. Население. Демократия. Святослав. Кто из ниже перечисленных императоров правил дольше остальных? Николай I, Павел I, Александр III. Николай I. Верно. Святослав, как звали сына Одиссея? Персей. Телемах. Юлия, какова доля азота в атмосфере? Где-то 70%. Верно. Юлия, по какому закону одно заряженное тело притягивается к другому? Это закон Кулона. Верно. Юлия, с кем был заключен Тильзитский мир? Киснинский мир. Там Наполеон. Верно. Кому принадлежат слова «государство» — это я? Пас. Людовик XIV, и время вышло. Второй раунд завершен. Теперь сухие цифры. Всего во втором раунде я задал вам 13 вопросов. При этом Святослав дал 1 правильный ответ, Юлия – 7. Святослав, ясно, что для вас игра закончена. Тем не менее, я хотел бы узнать, как и ваши ощущения после игры, оправдались ли ваши ожидания. Да? Что да? Оправдались. Ну, что сказать. Хорошая программа. Еще надо прийти. Вы говорили, что вы пришли проверить себя. Вы себя проверили? Да, К какому выводу вы пришли? надо быстро думать. Я сформулирую иначе. Надо больше знать. Да. До свидания. Сюда. Юлия, вы специально готовились к нашей игре? Специально не готовилась, но смотрела ваши программы, передачи. Это похвально. Мы любим поклонников нашей передачи. Что вам помогло лучше, знания со школы или приобретенные после? Некоторые часть вопросов со школы, а некоторые после. Ровно 1 минуту я задаю вам вопросы, вы отвечаете. Если вы доведете счет правильных ответов до 20, у вас появится уникальный шанс побороться за главный приз нашей игры «Ума палата» – это 100 000 рублей. Я сообщаю вам и напоминаю телезрителям, что за этот большой куш можно побороться в конце нашего телевизионного сезона.
Юлия, какие моря соединяют пролив Дарданелла? Пас. Мраморная и Эгейская. Как звали госпожу Бавари? Это не знаю. Пас. Эмма. Кто из перечисленных правителей не был потомком Чингисхана, Батыя, Мамай, Джучи? Мамай. Верно. Какого элемента больше всего в составе Солнца? Угарный газ. Водорода. Сколько мужиков по имени Красов отправилось выяснять, кому жить хорошо на Руси? Сколько мужиков? 4. Их было 7. В каком африканском государстве ежегодно выпадает снег? Пас. Королевство Лесото. Откуда родом были предки Клеопатры? Египет. Македония. На какое обращение имел право Пушкин, выпущенный из лицея в чине коллежского секретаря? Ваше благородие, ваше высокоблагородие, ваше благородие, ваше высокородие. Ваше высокоблагородие. Правильный ответ – ваше благородие. Время вышло. Третий раунд завершен. За время игры я задал вам 8 вопросов, при этом вы дали только один правильный ответ. Удача ускользнула от вас на этот раз. Но в целом игра состоялась. Какие ваши ощущения? Ощущения хорошие. Я очень волновалась, но при этом получила удовольствие от игры. Это самое главное. Вы смогли побороть свое волнение? Волнение мне очень мешало быстро отвечать, вспоминать. Поэтому я скажу, что тут 50 на 50. Понятно. Что-то передадите телезрителям? Телезрителям передам, чтобы больше читали, узнавали мир, знали много. Наверняка ваши пожелания можно адресовать и будущим игрокам нашей игры. Ну а сегодня для вас игра заканчивается, потому что в последнем решающем раунде вы не смогли довести счет правильных ответов до 20, и поэтому покидаете нашу студию. До свидания. До свидания. Это игра «Ума палата». Игра, в которой можно с помощью интеллекта выиграть деньги. Удастся ли это следующим игрокам? Узнаем прямо сейчас. Это игра «Ума палата». Один из российских комиков в своем стендап-выступлении однажды сказал, что иностранцев крайне напрягает привычка россиян измерять размеры своей страны масштабами других государств. Из уроков географии мы знаем, что площадь Якутии составляет более 3 миллионов квадратных метров, и что на ее территории, к примеру, княжество Монако, могло бы разместиться аж 1,5 миллиона раз. Вопрос: а сколько Франции может уместиться на территории Якутии? Этот вопрос я хочу задать нашим игрокам. Однако, прежде чем задать вопрос этим игрокам, давайте сначала познакомимся. Игроки, представьтесь. Здравствуйте, меня зовут Анна Эверстова. Я представляю город Якутск, 33-я школа, 10 класс. Здравствуйте, меня зовут Никифоров Александр. Я из Хангаласского улуса Актемской средней школы и являюсь 11-классником. Александр, вопрос о географии, конечно же, я хочу задать именно вам. Сколько Франции может уместиться на территории нашей республики? Если не ошибаюсь, то 5. Вы абсолютно правы. Действительно, более 5 раз мы можем уместить Францию на территории нашей республики. Считаете ли вы себя эрудированным человеком? Я считаю себя среднестатистическим учеником и не блистаю настолько высоким своим разумом. Вместе с тем, хотелось бы узнать, Александр, как учитесь в школе, какие оценки? Я являюсь хорошистом, более-менее учусь и нынче готовлюсь к экзамену. Анна, традиционный вопрос в нашей передаче. Какие предметы ваши любимые в школе? Для меня наиболее подходящими, наиболее любимыми предметами в школе являются предметы как обществознание, также языки, русский язык, английский и якутский. Славно. Не будет ли вам стыдно, если вы проиграете Александру в этой игре? Нет, потому что мы сюда пришли, как и Александр, просто проверить свои знания и поучаствовать в такой передаче. И я думаю, что вам точно не будет стыдно проиграть Александру, если такого случится, ибо Александр
по крайней мере, на 1 год точно старше вас. Итак, игра сегодня покажет, сможете ли вы выиграть главный приз игры «Ума палата» 100 тысяч рублей. Для этого вам нужно ответить на 20 вопросов правильно в 3 раундах нашей игры. А пока что рядом с вами находится черный ящик, в нем 2 шара синего и красного цветов. Вам необходимо вытянуть шар красного цвета, чтобы получить преимущество в виде права отвечать первым на вопросы первого раунда. Приступайте. Анна, вы получили преимущество, вы будете отвечать первой на наши вопросы. А пока верните шары на место, и мы будем начинать. Итак, в игре 3 раунда. В первых 2 вы будете соревноваться за возможность выхода в финал. В финал пройдет игрок, набравший наибольшее количество правильных ответов по результатам 2 раунда. Проигравший же покинет нашу игру. Первый раунд длится 2 минуты. Игроки отвечают по очереди. Первой отвечает Анна. Анна, кто написал пьесу «Ромео и Джульетта»? Пас. Уильям Шекспир. Александр, столица Франции. Париж. Верно. Анна, сколько континентов на Земле? 6. 7. Александр. Чему равен квадратный корень из 144? 12. 12. Анна. Какого значения числа π с точностью до 2 десятичных знаков? 3,14. Верно. Александр. Какой газ поглощает растения в процессе фотосинтеза? Углекислый. Верно. Анна. Кто был первым человеком, ступившим на Луну? Юрий Гагарин. Нил Армстронг. Александр. На каком языке говорят в Бразилии? На португальском. Верно. Анна. Какое животное самое большое? Синий кит. Александр. Сколько сторон у шестиугольника? 6. Верно. Анна. В какой стране расположены древние пирамиды Гизы? Греция. В Египте. Александр. Какой элемент обозначается химическим символом О? Водород. Кислород. Анна. Какое самое твердое природное вещество на Земле? Алмаз. Алмаз. Верно. Александр. Какое наименьшее простое число? 0. 2. Анна. На каком основном языке говорят в Японии? Японский. Японский. Верно. Александр. На какой океан самый большой? Тихий. Верно. Анна. Как называется вещество, которое ускоряет химическую реакцию, не расходуясь при этом? Пас. Катализатор. Александр. Как называется галактика, в которую входит Земля? Пас. Млечный путь. Анна. Каковы 2 составляющие векторной величины? Пас. Величина и направление. Александр. Кого называют отцом информатики? Пас. Алан Тьюринг. Анна. Сколько будет 15% от 100? 35. 15. Александр. Как называется вид, у которого больше нет живых представителей? Додо. Вымершие. Анна. Каким небесным телом является Солнце? Пас. Правильный ответ – звезда. Время вышло. Первый раунд завершен. Общая статистика первого раунда выглядит следующим образом. Всего я задал вам 23 вопроса, при этом Александр дал 6 правильных ответов, Анна только 3. Анна, вы не могли ответить на вопрос, кто написал пьесу «Ромео и Джульетта». Вы забыли Уильяма Шекспира? Или не читали? Это был первый вопрос. Да. Буду растерялась. Да. Тогда вопрос, который прозвучал в середине. В какой стране расположены древние пирамиды? Вы сказали, что это Греция? Тоже не подумала. Правильно, ответ, конечно, Египет. Конечно, Египет. Ну что же, будем считать, что первый раунд лично для вас был пробным. Надеемся, что вы не будете теряться во втором. Александр, у вас здесь была как раз-таки ошибка, за которую можно даже похвалить. Вымершие животные, вы сказали «додо». Действительно, эта птица вымерла в какой-то момент, но в целом нужно было дать обобщающий ответ «вымершие животные». Но в целом вы получили 6 правильных ответов, и это действительно преимущество, которое позволяет вам теперь во втором раунде отвечать первым. Второй раунд длится 2 минуты. Переход хода в следующем раунде происходит после первой ошибки игрока. Это значит, что если вы всегда даете правильные ответы, вы не дадите ни единого шанса ответить хотя бы на один вопрос. Хорошо. Александр, какому знаменитому исследователю приписывают открытие нового света в 1492 году?
Пас. Христофор Колумб. Анна, сколько будет 3 в кубе? 12. 27. Александр, как называется знаменитый документ, подписанный королем Англии Иоанном в 1215 году? Пас. Великая хартия вольности. Анна, какое вещество имеет pH менее 7? Сера. Правильный ответ – кислота. Александр, как называлась серия войн за Святую Землю в средние века? Пас. Крестовые походы. Анна, как называется прибор, измеряющий атмосферное давление? Динометр. Барометр. Александр, кто был первым императором Китая? Си Цзиньпинь. Цинь Шихуан. Анна, если радиус круга равен 3 единицам, каков его диаметр? 2 единиц. 6 единиц. Александр, какую знаменитую стену построили римляне на севере Британии? Китайскую. Стена Адриана. Анна, как назывался корабль, на котором пилигримы прибыли в Америку в 1620 году? Пас. Мэйфлауэр. Александр, как называется угол, равный 90 градусам? Правильный. Прямой. Анна, кто был первой женщиной, совершившей одиночный перелет через Атлантический океан? Пас. Амелия Эрхарт. Александр, какова сумма углов в треугольнике? 180. Верно. Александр, в какой стране в 18 веке началась промышленная революция? Китай. Великобритания. Анна, кем был древнегреческий бог моря? Пас. Посейдон. Александр, как называлась система расовой сегрегации в Южной Африке? Пас. Апартеид. Анна, какой энергией обладают движущиеся объекты? Пас. Кинетическое. Время вышло. Второй раунд завершен. Пока что сухие цифры. Во втором раунде я задал вам 17 вопросов. При этом Александр дал 1 правильный ответ, Анна 0 правильных ответов. А Анна, вам показалось, что вопросы были сверх школьной программы, и действительно здесь нужно было готовиться лучше. Немного есть такое. Мгм. Отчасти. А вот 3 в кубе. 3 в кубе. 3 в кубе. Был бы вопрос. Вы на него не смогли ответить, ведь это явно было из школьной программы. Тем не менее, Александр, вы нас поразили своими ответами и своей любовью к Китаю. Какую знаменитую стену построили римляне на севере Британии? Вы ответили китайскую стену. А на вопрос, в какой стране в 18 веке началась промышленная революция, вы снова назвали свой любимый Китай. Откуда пристрастия были там, интересуетесь этой культурой? Особо не интересуюсь, но для меня более исторические какие-либо факты связаны большинство с Китаем. Ну, в принципе, это похвально, учитывая, что Китай – дружеская страна для нашего государства. Ну, а с вами, Анна, мы вынуждены прощаться. Что-то скажете на прощание? Спасибо большое за игру. Хочу передать привет всем родным и моим друзьям. Саша, я пожелаю только удачи, я в тебя верю. Соберись, и ты все сможешь. Спасибо вам за поддержку и спасибо за игру. До свидания. Ну что же, Александр, ровно 1 минуту я задаю вам вопросы, вы отвечаете. Если вы доведете счет правильных ответов до 20, у вас появится уникальный шанс побороться за главный приз телеигры «Ума палата». Это 100 тысяч рублей. Я сообщаю вам, что за этот большой денежный куш можно побороться в конце телевизионного сезона. А пока что 3-й раунд. Как назывался первый спутник с Земли, запущенный Советским Союзом в 1957 году? Пас. Спутник. Как называются вещества, которые нельзя разложить на более простые вещества? Пас. Элементы. Как называется угол больше 90 градусов, но меньше 180? 120. Тупой. Какой химический символ у золота? Аурум. Верно. Если у треугольника 2 равные стороны, как он называется? Прямолинейный. Равнобедренный. По какой формуле можно назвать площадь прямоугольника? 1/2. Длина, умноженная на ширину. Как называется число, которое делится на 2? 2. Четное. Как называется путь, который проходит планета вокруг Солнца? Пас. Орбита. Какая страна является самой маленькой по площади и самой маленькой по численности населения в мире? Ватикан. Верно. Какая планета в нашей Солнечной системе ближайшая к Солнцу? Юпитер. Меркурий. Кто был первым человеком, достигшим Южного полюса в 1911 году? Пас.
Руаль Амундсен. Кто написал знаменитый роман 1984? Пас. Джордж Оруэлл. Какой язык является самым распространенным в мире по количеству носителей? Английский. Мандаринский, китайский. Ваш любимый. Время вышло. Итак, за время третьего раунда я задал вам 13 вопросов, при этом вы дали только 2 правильных ответа. Это означает, что в последнем решающем раунде вы не смогли пополнить копилку своих правильных ответов до 20, и поэтому мы вынуждены с вами прощаться. Тем не менее, спасибо за игру, спасибо за участие, спасибо за ваши ответы, порой забавные, порой верные. До свидания. До свидания. Это игра «Ума палата». И вновь нашим игрокам не повезло. Может быть, уникальным шансом выиграть 100 000 рублей воспользуются наши следующие игроки. Узнаем об этом через неделю.